И еще маленькое резюме. Наши братья и сестры общаются, общаются снимают, делают фотографии. Фотографируй да? меня. Красивое место. Мы о нем только что говорили. Люди здесь отдыхают, наслаждаются. Трудно это место не понять, не узнать. Здесь э, все очень очень наслаждаются. Очень хороший, кстати, день. Мы сегодня купались в море. Прекрасная температура, где-то 27-30 градусов было э, по Цельсию. А, ну, море было где-то в районе 18-20, но тем не менее, как только лето началось, сегодня 2 число июня. Поэтому это прекрасно. Хорошая погода. Афина очень большой город, в районе 5 миллионов живет в этом городе. И как-то вы видите, вот по кругу всем хватает места. Никто не ссорится, не ругается, не воюет между собой из-за того, что говорят на разных языках и поклоняются разным богам. Почему? Потому что люди имеют мирное сердце, потому что эти люди не ищут зла и насилия между собой, а наоборот, ищут любви и уважения. От, знову. Нань, ну, Лена, Дайський, Валентин і прекрасне, прекрасне небо. Яке майоріє над містом Афіни.